Мы сегодня продолжаем читать стих 26 Радараса Суданита. We continue to read verse number 26 of Shri Radharasa Sudanidhi. И читать мы закончили в прошлый раз, точнее даже не закончили, а только начали обсуждать Лаванию Сара, то есть сущность изящества Шримати. Previous time we just started to discuss Lavanya Sara, means the essence of elegance of Shri Radha. Весь комментарий, то есть сам стих весь и комментарий сводится именно к этому, к пониманию сущности, что есть сущность всего. And all this verse number 26 in all, and all commentary, all explanations, all explanation is explaining the essence of everything. Как мы можем ощущать эту сущность прямо сейчас? How we can experience this essence right now? В любом месте, в любое время. Как мы можем это ощущать? In any place, in any time, how can we feel it? И как мы это ощущаем? And how we are feeling it, this essence of everything. Ибо без анализа нашего чувства мы не можем двигаться по пути чувства. Without analyzing our own feelings, we could not go by the way of feelings. А мы движемся именно этим путем, путем раскрытия ядра нашей чувственности. Because our way is open our own core of feelings, our core of feeling. Ядра нашей подлинности. This is core of our truthful us, who we are really. Ибо если мы не чувствуем, то мы и не живем. Because if we are not feeling, this is mean we are not living. Насколько мы чувствуем, настолько мы и живы. To that extent, how we are feeling, to the same extent we are living. И глубина жизни определяется именно этим. And the depth, how deep the life, our life, we can measure by our how deep our feelings. С пониманием ее абсолютного содержания. By understanding the absolute meaning of it. Поэтому Шрипада призывает здесь нас анализировать свое сердце. What is why Шрипада here in commentary requesting us, calling us to analyze our own feeling in our heart. Где находится наше сердце? Where is our heart? Чем живет наше сердце? What is subject the main giving the life to our heart? Чем оно наполняется? Sorry, прости, не расслышал. Я услышал часть слова. Чем оно наполняется? What subject is what's inside of our heart? What's the subject? What is making it full? Что является сущностью нашей жизни?
What is the essence of our life? Как мы ощущаем сейчас сущность нашей жизни? How we are feeling and experiencing the essence of our life? Если исходить из этой предпосылки, что сущностью всего является Радха. If we will accept what essence of everything is Radha. Я снова прочту стих. В данном случае он очень певуч, поэтому я прочитаю санскрит и снова прочитаю. I will again read the verse, and because it's very easy to sing, I will sing. Лаванья-сара, раса-сара, сукхайсика-сара, Карунья-сара, мадхурадж-хабирупа-саре, Пайдакья-сара, ратикели-вилас-саре, Радхабхиде-мамаманокхула-сара-саре. Мой ум полностью погружен в Шри Радху. My mind is completely absorbed in Shri Radha. И как в прошлый раз, я не могу здесь не остановиться. As in previous time, I could not resist. I want to stop here. И снова призываю к сочувствию. I again request you, oh, humbly request, please accept these feelings as your own. К присваиванию чувств Шрипады себе. To accept these feelings as your own. Будто прекрасный наряд, примерять его на себя. It's like your trying some very nice fashion dress on you, just testing, is it good for me or no? И видеть, как он прекрасно сидит на тебе. And look at the mirror and how it nicely looks on me, this new dress, means these feelings, these moods. Узнавать это чувство как свое собственное. And recognize these feelings as my own. Мой ум полностью погружен в Шри Радху. My mind is completely absorbed in Шри Радха. Полностью. Completely. Это значит, что нет ни мгновения, когда бы я не думал о ее изяществе. This is mean what in my life no even a moment without feeling the elegance of her elegance. Нет ни мгновения, когда бы я не связывал все воспринимаемое мной с ней. I'm connecting everything what is happening with me with her. Нет ни мгновения, когда бы я не испытывал острые боли разлуки с ней. Even one moment in my life when I'm not experienced pinnacle of separation with her. Это говорит о том, что ум в огне. This is mean what mind is in fire. В огне чувства к Шри Маси. In fire of separation towards Шримати. Мой ум полностью погружен в Шри Радху. My mind is completely absorbed in Шри Радха. Который является сущностью изящности. Who is
the essence of elegance. Мы в прошлый раз остановились на этом и дальше не пошли. Previous time, previous Zoom, we stopped here and couldn't move forward. И искали в своей жизни примеры этой изящности. And there tried to find in our own life the examples of this elegance. Примеры изящности, в которых мы можем узнать суть этой изящности. The examples of this elegance in which we can recognize her elegance. Узнать в них Шри Радху. Recognize in these examples our Шри Радха. И сегодня, если у вас появятся какие-то картины, то, пожалуйста, делитесь этими картинами. Не бойтесь, делитесь этими картинами. And today, if some pictures will open your heart and mind, please share it. Мой ум полностью погружен в Шри Радху, который является сущностью изящности. My mind fully absorbed in Shri Radha, who thinks. Shri Radha, который является сущностью расы. And in Shri Radha, absorbed in Shri Radha, who is the essence of rasa. То есть любого вкуса. Any test. Test of any test. Любого вкуса. Any test. Которая является единственной сущностью блаженства. Which is the only essence of bliss. Any bliss. Шри Радху, который является единственной сущностью блаженства. Шри Радха is the essence of all bliss. Ведь если у каждого из нас есть какой-то опыт этого блаженства, то мы можем найти в нем суть, и это суть Радха. If we will find, if we will remember the experience of bliss in our life, we can find in this experience of this bliss Shri Radha. Радха, которая является сущностью сострадания. Shri Radha, who is the essence of compassion. Неужели никто из нас не чувствовал сострадания к другим хотя бы раз в жизни? I could not believe what we have not even one time when we feel compassion towards someone. Неужели ни у кого из нас не сжималось сердце при виде чужого горя? I couldn't believe what when we see or you see the grief of someone, your heart will not cry. Чужой глупости. The grief for what someone due to stupidness do make pain to himself or herself. Чужого безумия. Compassion for someone madness. Неужели мы не испытывали этого состояния сострадания? It's difficult to believe what we are never feel compassion for the
for the sufferings of others. Ведь сущностью этого сострадания является Радха. Дамодарджи, если... Да. Тут не всегда у меня связь хорошая, поэтому вот сейчас я услышу Радха, и все. А, да, да. И ведь сущностью этого, сострадания является Радха. The essence of compassion is Radha. Нашего сострадания. Our compassion, not compassion of someone. No, our Узнать это в себе. Это очень важно, узнать это в себе. It's so important to recognize, to understand, to found this in ourselves. Сейчас мир как никогда нуждается в нашем сострадании. Right now, world is needed our compassion. Сущностью которого является Радха. That compassion, essence of which is Radha. Радха, которая является сущностью всей сладкой лучезарности. Radha, who is the essence of all sweet effulgent, и всех прекрасных форм, and all beautiful forms. Неужели мы никогда не встречали форм, которые поражали нас? I couldn't believe what we have never met such forms, what not give to us the feelings of amazing. Неужели мы не застывали в восхищении, наблюдая какие-то формы? It couldn't believe what we see, some beautiful forms, and due to this beauty, we will not stop and, how to say, become frozen, means moveless. Природные это формы, природное это явление или явление человеческого разума. Some forms is natural, or some forms may be created by human. Сущностью этих форм, сущностью этого нашего восторга является Радха. And the essence of these forms and our appreciation, how to say, what we are feeling. The pinnacle of joyfulness when they see this form is Radha. Радха, которая является сущностью искусности. Shri Radha, who is the essence of cleverness or artfulness. Неужели мы никогда не восхищались искусностью других? I think not possible what we not will be very so much. Искусностью пчёл. Happy to see the art for bees is artful, clever. Да, искусностью птиц. Or how the birds is so skillfully, so nicely singing. Человеческой искусностью. Or the human's art cleverness. Искусностью танца. For example, art of dance. Искусностью слога. Art of words. Искусностью музыки. The art of speech. Or art of music.
Ведь сущностью этой искусности, любой искусности, является Радха. Because the essence of all these arts is Radha. Радха, которая является также и сущностью эротической игривости. And Radha, who is the essence of amorous playfulness. Неужели мы это не чувствовали в жизни? How possible? It couldn't be. What we never feel it. Ведь это невозможно. Значит, мы не живем. It's not possible, otherwise we are not alive. Потому что это и есть жизнь. Because this is life. Радха и есть жизнь. Radha is life. И она окружает нас повсюду. And she is surround us from any side. Мы можем видеть ее во всех проявлениях нашей жизни, всегда. We can see her in many forms around us, always. Как сущность всего. She is the essence of everything. Начнем читать комментарии и в какой-то момент остановимся, чтобы обсуждать следующую квинтэссенцию. Now we'll start or continue to read commentary up to the next essence. Комментарий назван Шри Радха, квинтэссенция всего. Шри Радха, the quintessence of всего. А с какого места мы начнем читать? Я не помню, где мы закончили, поэтому я начну сначала. Because I'm not where stop previous time, I will start again. Шри Радха, квинтэссенция всего. Шри Радха, the quintessence of everything. Всего. Без исключения. Без исключения. Without any exception. No exception. Здесь нет исключения. Everything is included. Everything is included. Everything. Никакого исключения нет. No any... Everything is included in this statement. Everything. All manifestation, all phenomena, all objects. Это не концептуальное знание. This is not conceptual knowledge. Это позиция сердца. This is a position or feelings of the heart. Это позиция узнавания ее чувств. The position of recognizing, to find her feelings in everything. Узнавание ее чувств. To recognize her feelings. To find her feelings in everything. Во всем. In everything. Итак, слово «сара» в стихе означает наиболее приятная часть субстанции. The word «сара» means the most enjoyable part of a substance. Это можно перевести не как «приятное», а как «корневая». То есть или сутевая часть субстанции. This phrase enjoyable part or the most enjoyable part of the substance we can also translate as the most essential part of substance.
И Шри Радха является главной частью Сварупа Шакти. And Shri Radha is the essential part of God's Swarupa Shakti. То есть она является сутью Сварупа Шакти. She is the essence of Swarupa Shakti. Называемый Хладини. Called Хладини. Лаванья Сара означает квинтэссенция сияния. Лаванья Сара is quintessence of effulgence. Бхагавата описывает Кришну как Лаванья Сарам Самарудвам Ананья Сиддхам. The Bhagavatam 10.44.14 describes Лаванья Сарам Асамарудвам Ананья Сиддхам. Если кто-то спросит, разве это сияние не присутствует и в других формах Бога? Then one asks, is this luster not present in other forms of God also? Тогда Бхагавата ответит Асамаурдхам. Then the Bhagavata answers Асамаурдхам. Нет. No. Нет, нет, no. Нет. No, no. Это единственная форма. Only this form has this effulgence. Such a форма, которая плавится от восхищения. That form which is melting from the feeling of amazing experience. Из глаз которой текут слезы. That form from which eyes the tears is stream of tears coming. Из глаз которой текут реки. Not just the stream, but rivers of tears. Реки счастья. These rivers of actually happiness. Когда он видит ее. When he is beautiful. Когда он становится Моханом. And that moment when he is become a Mohan. Ничего не понимающим. Who is couldn't understand anything. What is happening? И сияние, которое исходит из него, это особенное сияние только здесь, только во Враже. And that effulgence, which is coming from him, special, which we can find only in Vraja, here in Vraja. И не везде во Враже. Even not everywhere in Vraja. Not everywhere in Vraja. No. Только в Кунже. Only in Kunja. Только рядом с ней. Only when he is close to her. И это единственная форма Бога. This is only form of God. Все остальное следствие. Other forms only effect of it, of this form. Это единственная верховная личность. This is supreme personality. Другой не существует. No other. No other is exist. Асамурдхам. Асамурдхам. Другой просто быть не может. This is mean other forms couldn't exist. No possible. Иначе все развалится. Если ты что-то сказал, то я не услышал, было прервано в интернете. Иначе все развалится. Otherwise, everything will be destroyed. Все прекратит быть. Everything is
stopped to be. Если перестанет биться это сердце вечности. If this heart will stop to beat, this heart of eternity. Это единственная форма верховной личности Бога. This is only form of supreme personality of Godhead. Она именно такая, верховная, выше которой быть ничего не может. This form is highest, the supreme. Nothing can be more higher, nor any other forms. Все остальные формы, подчиненные этой. Да, мы даже все остальные формы. А, все остальные подчиненные. Подчиненные and этой форме. All other forms is under means depend on this form. Подчиненные ее счастью. Depend on the happiness of this supreme form of Godhead. Нет равного или превосходящего сияния, чем сияние Шри Кришны, вот этого Шри Кришны. Oh, luster is equal as sama or higher urdvam than Krishna's. Если кто-то спросит, откуда исходит сияние Кришны? When one asks, where has Krishna's luster come from, then? Тогда ответ будет, ответом будет следующее. Ананья Сиддхам. Then the answer is Ананья Сиддхам. Нет другого источника у этого сияния, кроме этого самого Кришны. There is no other source than Krishna himself. Оно самопроявлено. It is self-perfected, or how to say, self-revealing, I don't know how. In Russian, it's different. Но когда же оно проявляется? Когда? But in which point, in which moment of time this form or this luster is appearing? Когда? When? Когда он рядом с ней. In that time, when she is close to him. И она является сущностью вот этого, его сияния. And she is the essence of this, his luster. Сущностью его изящности. Effulgent. Effulgence. Радхика является императрицей Лавани. Шри Рада is she how to say emperor and she is the king, but highest king, emperor. Сейчас, может, я найду здесь. Empress. Шри Рада is the empress of Лавания. Means elegance. Кришна говорит в Уджвала Ниламани. Шри Кришна says in Уджвала Ниламани. О, Радха. О, Раде. Создатель собрал сущность всех чистейших и прекрасных вещей в мире и создал твое тело. The Creator has collected the essence of all spotlessly beautiful things of the world to make your body. Помните, мы говорили о сущности всего, что нас восхищает? Can you remember
how we discuss about the essence, what is giving to us the feeling of amazing. Кришна здесь идет по той же логике. And here Krishna using same logic, he is traverse same path. Из совокупного восхищения. If we collect all feeling of amazing, которому не требуется усилий. It's coming. It's amazing. Этому восхищению не требуется никаких усилий. For these things of amazing, no need any efforts. И вот из этих чистейших прекрасных вещей, олицезрение которых вызывает восхищение, не требующее усилий. This is mean that all spotlessly beautiful things, which is causing amazing without any efforts. Он создал твое тело. He is created. Your body from thee. Ола, неокая девушка. О, doe-eyed beauty. Лучи, исходящие от твоего тела, превосходят сияние зеркал, сделанных из драгоценных камней. The rays that emanate from your limbs defeat even splendor of mirrors made of jewels. Я вспомнил, мы проходили это в прошлый раз. No, I remember. We read it previous time. We read it this place. Скажи два слова, Рамадан. Пожалуйста, брат. А то меня просто раз не было. Что говоришь? Это чистота зеркал, сияние, радости. Скажи два слова. Да. Мы в прошлый раз коснулись этого. В previous time we touched with splendor of mirrors made of jewels. Он смотрит на нее, на Шримати, как на зеркало, состоящее из драгоценных камней. Krishna is looking at Radha like a mirror, which is consists of jewels. В котором отражается он сам. That mirror, which is reflecting him, Krishna, reflecting, he can see himself in this mirror. И мы можем понять, в каком они находятся, в каком положении они находятся. And we can understand in which situation they are. Это очень интимная позиция. This situation so much intimate, very close. Очень, очень сокровенная позиция. So much secret, hidden. Мохан обозревает эту неописуемую красоту и пытается подобрать слова. Мохан looking at this beauty and trying to find the words to describe it. Слова, которые выражают его чувства. That words which reflect his own feelings when he sees this beauty. Сейчас он сравнивает Шримати с этим зеркалом, сделанным из драгоценных камней. No, he is comparing her beauty with mirror, which is made from jewels. Не просто драгоценных камней, а камней, источающих сияние. Дамодаджи, прости, да. Опять было задержано. Камни, не просто
последний не просто камней, а камней, источающих неповторимый свет. It's not just jewels, but it's splendor. It's that jewels which have effulgent. Devotees, please forgive me because of problem with internet. I couldn't hear all words from him, from Damodar. Не просто камни, а камни, источающих свет, неповторимый свет. This, it's not just the jewels, but jewels which is have their own effulgence, not simple effulgence. It's very special effulgence. Свет, у которого есть аромат. That effulgent, which has свет, аромат, который сводит с ума. That light, that splendor, which has such aroma, which make Krishna's madden. Свет, у которого есть вкус. Свет, у которого есть вкус. That effulgence has a taste. И он проникает во все мое тело. And that effulgence coming inside of all part of my body. It's Krishna's in thoughts. И этот свет отражает мою сущность. And that этот свет отражает мою сущность. This effulgence reflected my own essence. Кришна поражен. Now Krishna is so much amazing. Ведь это волшебное зеркало отражает его суть. Because this magical mirror is reflecting his essence. И он не может найти, он больших слов не может найти. And not the proper words. He couldn't find the words to describe his feelings. И просто замирает в этом созерцании. And now he is becoming moveless because of looking. И понимает, что он может смотреть в это волшебное зеркало вечно. And now he is understood. He can eternally, in this mirror, eternally. Здесь комментарий идет дальше этой Лавании. То есть, если у кого-то есть что-то сказать о Лавании, то можно сделать это сейчас, или мы пойдем дальше. Я хочу чуть-чуть добавить к тому, что рассказывал в прошлый раз. Давай. I want to add little bit what I told previous Zoom. Это удивительно, как все устроено. Индире, то, что наблюдаю, как темы переплетаются в единое целое, как эмоции, которые переживали здесь до зумов, до встреч, вплетаются туда, как события, которые происходят, не все вплетается в единое целое полотно. Так филигранно все собранное, подогнанное. Просто удивительно. День за днем. Одно целое. And
For me, it's amazing how here in Munger Mandir, I can, what my feelings, what I, my emotions, what I, and situation, what I'm experienced here, and all subjects what we are discussing in our meetings, morning, evening, and all events, even small events, which is happening here with me, all, I don't know how to tell in English, but the matter, kapra, matter, created by small threads, many, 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 different color creating particular design. And what is happening here, it's created so elegant way. Everything is inside of this, all life here. Nothing, how Damodarpa told, we could not include anything, everything inside. And everything is connected in a wonderful way. All events, all subjects, all emotions. And и что изумляет, то, что ты понимаешь, это все создано с любовью. То есть это создано с Шримати Радикой. И Кришна принимает в нем участие. Это ее задумка, а он это исполняет. Он это делает. And what is amazing, it's created, means the design created by Шримати Радика, by love. And who is, how to say, making, who is made it? Кришна. Mohan, he is made it with her project. She's fulfilling her project. Sorry for my English. I try. Rade. Мандарджи, я высказал. Чудесно. Спасибо тебе, дорогой. Это то состояние, которое должно сопровождать нас по жизни. Я могу привести маленькие примеры. Например, давай. Вечером во время зума меня просили поделиться, я что-то сказал. При этом очень сильно сомневался, страдал от своих сомнений, надо было ли это говорить. Ко мне кто-то подходит и говорит, ты так прекрасно сказал, ты меня вдохновил. Спасибо тебе большое. For example, in one evening during Zoom, devotee, and I told something. And after, I feel so much hesitation, so much doubts. Why I told this? Maybe it's not good. Some devotees coming, embracing and telling me, you told so nicely. I so inspiring. Thanks so much. I'm grateful to you. Или, о, да, или сначала по-русски, first in Russian. Или я иду утром на даршан к Радамохану, и я думаю собрать цветы. И я встречаю пуджариджи, который мне, пуджариджи, который мне протягивает эти цветы, которые только что хотел собрать. Or, for example, I'm going morning time for даршан в Радамохану. And I'm thinking, I want to collect women to offer to Radha Mohan, and I'm meeting Pujarji of Gopeshwar Mahadev, who is just he's meeting me, and he's giving in his hand that flowers what I needed. Что-то у меня как-то... Дамодар, как будто меня слышишь? Да, связь так себе. Today is... Дамодар, а можно я... Послово? Брат, позволишь? Usually connection is good, internet connection is good, but today is not so much. Да, вот и Дамодар пропал. Дамодар, пробовали. Сейчас попробую. Можно, найти. Да? Говори, Рада Говиндаджи. Да, ну вот мне понравилось очень сладостное вот, да, вот эти качества,
сущность Радхики, да, и что я хотел от себя... Да, я пропадал еще. Да. Мои ощущения, что я хотел, знаешь, как бы и тебя спросить могу, тебя, и от себя добавлю свои ощущения. То есть она, получается, Рада — это душа, и, знаешь, как душа его души, сущность его души. Да, то есть она самая сокровенная. Глядя в нее, он смотрит, видит себя. И знаешь, вот ты помнишь, ты говорил, мы же все видели, мы все восхищались этим, да, вот этот процесс восхищения. Рада Говинда, если ты будешь много говорить, я не просто не запомню, прости, пожалуйста. У меня очень слабая память. I want to ask, Damodar Prabhu, so impressed how what you told about Srimati Radhika, how she is the essence of everything, and how Krishna, looking at her as a mirror, and sees himself. Да. И вот, вот ты приводил, да, Дамодара говорил, что о том, что мы видим это в природе, да, проявление радости, вот именно ее... ее чувств, ее победоносности, ее сущности, да, и Вик, вот для меня это царя. Вот для меня вот это вот, вот это для меня достаточно. Дальше уже все, уже вылетает из ума, не запомню. How Damodar Prabhu taught what we can see here in nature, how she is victorious, how she is harmonious. Да. Да, и вот царя, вот, да, Рада Чиран, я тебе идею накину, а ты потом можешь скоротить и своими словами, да, но мне хочется, да, поделиться. Вот встает желтое, знаете, как сияние, просто желтое сияние, которое поглощает, поглощает это черно-синее небо Кришны. И Кришна бежит, и он не бежит, он становится желтым. Сияние, желтое небо. И мы же это видим, это восхищение. Я говорю, я каждое утро я встаю вот на зорьке. Как это прекрасно! Там вся природа замирает, птички начинают петь, радоваться. Это так изумительно. У меня прям сердце переворачивается. Да. Every day Radha Govinda is staying, becoming a witness of wonder. Then these yellow effulgence come in on the horizon in sun, and how this effulgence is spreading everywhere, and it's how to say swallow the blue sky, and it's covered everything, all plants, all trees, all leaves, and how the birds starting to sing joyfully, then see this and how to say greeting this yellow effulgence. I can see this mirror, this miracle every day. And then I see this, my heart is beating so much. Да, и затем, знаете, вот эта красота зорьки, да, зари, вот этой Радхи, Радхи золотой встающей. И затем вот по милости Гурудева, да, Дамодара, же всех вайшнавов наших, да, гурусов парампоры, во мне, знаете, у меня возникает такая вторая волна эмоций. Это вот что, как Кинкари. Во мне всплывает такая гордость, ликующая, что Рада побеждает. Она сущность, она его топит. Ее любовь, ее эмоции, он перед ними просто щепочка в океане утонувшая. And this, when I become the witness of this miracle, how the yellow effulgence is animated everything, and the second wave of my emotion, as a kinkari, I become so proud of my Swamini. Oh, she is so great, she is so wonderful. Krishna, in front of her, like small piece of wood, completely under the influence on. The control of the way not do anything completely under control of his love, and I'm proud of my Swamini, and I witness it.
Да, и вот видеть вот заре каждый день, да, это же дано каждому, вот представляете, каждому вообще атом, от атома до полубогов, видеть восход солнца, да, это всем дано. Знаете, как Шрила Прабхупада говорил, солнце светит одинаково и там на испражнение, и на мудреца, и на золото, и на грязь. It's so wonderful, what this miracle is available to everyone. Everyone can see this sunrise. Everyone can see the glory of Srimati Radhika. And how Srila Prabhupada taught, this golden effulgence, this sunshine coming to everyone, some great person or even just a stool, everyone is receiving. Да, и вот для меня вот такое, так сегодня, знаете, так я вот сегодня, да, и каждое утро, в принципе, я ощущаю присутствие Радхики, да, вот как Дамодар говорил, сари ее одеть, и не просто, знаете, посмотреть со стороны, а одеть эти чувства. Спасибо, Дамодар, прям раздаешь такие инструменты. О, Дамодар Прабху, I'm so grateful to you, what you give me such nice instrument to feel my Radha every day morning time in nature. Да, и мне очень почетно для меня и просто радостно, да, принимать эти чувства вместе с вами, да. Вот и вот эти эмоции погружаться с Анавом, с Гурудевом, со всеми преданными. I feel myself so much fortunate what I can be with you, all of you here, and gradually going deep, be absorbed in Shri Radha. How it's written here, my mind is completely absorbed in Shri Radha. Да, да, Мадарушка, тебе большое спасибо. Сегодня я, слушая тебя, знаешь, у меня вот ты просил картины. Знаете, куча вот кинкари, все, кто присутствует, и кого нет, и кто там, и кто здесь. Мы все плели кунжу. Представляешь, я стоял, плел вот такие лианы плели кунжу. Спасибо вам за это вот, эту красоту вообще. I am so grateful to all of you for all this beauty, what you gave to me. And I feel myself, I'm in Kunja, creating the Kunja with garlands, which is decorating the Kunja with all of you. Да, и мы, я как садок, когда я всегда понимаю и благодарю, что, да, Гуру Дева, всех вайшнавов вообще, Господь Гаурангу, Чайтанью, да, Рупу, Рати Манджари, Рагунатху. Спасибо большое. And as садока, I'm telling again to everyone, to my guru, to Vaishnavas, to Rupa Goswami, Raghunandas Goswami, Rupa Manjari, Rati Manjari, to everyone, what I'm telling them, thanks. Я будто вместе с тобой зарю встретил. Now I feel like I met this sunrise with you, this golden effulgent sunrise. В этой влажной ночной прохладе. In that wet night cooling forest. И радовался прикосновением к своему лицу. And I was so happy feeling how this golden effulgence touching my face. Этих лучей. That arrows. Будто прикосновение. Прикосновение пальцев Шримати. That arrows of golden sun, like it's her fingers. She's her fingers by his arrows. Удивительное чувство. It's so wonderful feeling what you gave me. Красивая картина. Very beautiful picture. И действительно, там же много зелени. And also, there is so much greens.
So much plants, trees. Действительно, солнце в этот момент красное. In the beginning of sunrise, sun is red. Синий цвет в его лучах становится зеленым. And the blue color of sky. Mixing this golden color of earth, a blue sky green. This green effulgence is coming. И тихо. And so much quiet, so much calm. Птицы начинают робко щебетать. And the birds starting very sweetly chirping. Кто-то еще поделится своими чувствами? Maybe someone else want to share by his feeling, want to share his feelings. Мадара, давай Гурудева попросим. Да, Мадарушка, попроси. Давай, конечно. Dear Shri Gurudev, Radha Govinda, Damodar Prabhu, and all devotees ask you, can you share? Devotees, please switch on speaker. Amodar is raining very nicely, beautiful. I am proud of it. Дамодар, то, как ты рассказывал, было так прекрасно, так сладостно, я горжусь тобой. Спасибо. So much. Если нет, никто не хочет говорить нет вдохновения продолжить обсуждение Лавании, мы можем перейти к следующему, к сущности расы. If all devotees no inspiration to speak about Lavanya Sara, meaning all elegance, then we will continue to read about the essence of all rasa. Шримати, также раса, сара, сукхай, кесара. Шримати is also раса, сара, сукхай, кесара. Наиболее сладкая часть расы. The most delicious happiness for the essence of rasa. Кто является сущностью расы? Who is the essence of? Шри Кришна. Раса. Шри Кришна. Упанишады говорят, раз Сой Вайса, он раса. The Upanishad says of God, Rasa Vaisaha, he is Rasa. Но Шри Кришна, Акхила Расамрита Мурти, или сама форма всех нектарных трансцендентных вкусов. But
But Shri Krishna is Akira Samrita Murti, the very form of all nectarian transcendental flavors. И он состоит из безграничной сладости. And he contains unlimited sweetness. Более того, он также воплощенная сладость. Indeed, he is sweetness personified. Madhuryam Evanu. Madhuryam Evanu. Это значит, что его сладость крадет сердца всех движущихся и неподвижных живых существ. This is mean he his sweetness steals the hearts of all moving and non-moving living beings. Он даже сам очаровывается этой своей сладостью. He even enchants himself with it. With it. Govinda, quintessence rasa. Govinda is quintessence of rasa. No, Shri Radha. No, Shri Radha. Это квинтэссенция его счастья. And Shri Radha is his happiness. Квинтэссенция его квинтэссенции. Means she is quintessence of his quintessence. Кришнен дриях лади гунай рудар Шри Радхика раджайте Радхикева. Шри Радхику можно сравнить только с ней самой. Шри Радха can only be compared to herself. Никто не подобен ей. And there is no one else like her. И своими неподражаемыми качествами она дарует наслаждение чувствам Кришны. For these her attributes, she gives joy to all of Krishna's senses. То есть Кришна как сущность, как суть, как раса, крадет сердца всех живых существ, подвижных и неподвижных. Кришна, as the essence of all rasa, enchants or steals the hearts of all moving and non-moving living beings. Поэтому его зовут Хари. By this reason, his name is Хари. Но она крадет даже его сердце. He is steals his heart, even his heart. И заставляет замереть восхищение. And she calls his amazing and moveless in this feeling of amazing. Заставляет потерять себя. He calls him to be lost himself. Yeah. Потеряться в океане ее чувств. To be lost in the ocean of her feelings, her emotions. И стать моханом. Mm-hmm.
become a Mohan means who is ancient, who is deliberate. Стать Моханом, который не знает, не знает, что он воспринимает. Become Mohan, who is could not understand what he sees now, what is his experience now. То есть она является, она так только крадет его сердце. Хара. This means she is Hara, who is stealing his heart. Поэтому никто не подобен ей. Да? Время подошло у нас. Да. Это только потихоньку. А, да, хорошо. This is mean. А у меня показывает. Not possible to compare her with someone else. Nobody is equal to her. Шрипада Каби Карнапура говорит, сущность расы — это изумление. Шрипад Каби Карнапур says, the essence of rasa is astonishment. И Мадана Махабхава Шриатки наиболее изумительно. The Madana Mahabhava, the Madana Mahabhava of Sri Radhika. Поэтому она квинтэссенция расы и блаженства. What is why she is quintessence of rasa? Она изумляет даже Говинду. Поэтому Шри-Радха. Последнее не слышал. Она изумляет, да. Поэтому Шри-Радха единственная сущность блаженства. What is why Шри-Радха is only essence of bliss. Единственная сущность блаженства. Only essence. На этом мы остановимся. She is only. На этом мы остановимся сегодня. Today we'll stop here. Today we'll stop here. Если у кого-то есть что добавить относительно вот этой сущности блаженства, как он ее проживает, то, пожалуйста, можете сделать это сейчас. If someone wants to add something about how she is the essence of his bliss and how he's experienced it, then please welcome. Важно найти это в себе. Очень важно найти это в себе. It's so important to find it in ourselves. Деть покрывало, как ты говоришь, да, Дамодара? Ее одежды махапрасадные, да, крыльцами. Да. Изумительно. Извини, Рада Говинда, я не услышал, поэтому не смогу перевести. Повтори еще раз, дорогой. Да, ну что, Дамодар сказал, как спуститься, я сказал, как одежды одеть. Знаешь, как вот эти чувства было, да, у нас сегодня. Эмоциями, рафики на себя их примерить прям, как одежды, как сари махапрасадные. А кинкари, они же одеты, да, Дамодар? Они же в ее входят. Понял. We come into the shop and we are trying different dress, and it's same way we are accepting the feelings of Srimati Radhika, because Kinkari Manjari they. Здесь важно примерить одежды Манджари, то есть настроение Манджари, которые передает Шрипада.
And in this commentary, for us, is most important test the dress of Manjari, which is given by Шарипада. Присвоить себе эти чувства. To take these feelings as our own. To accept these feelings as our own. Это технология, которая дается в этом произведении. We are found here in this technology of accepting the feelings of outers. Вхождение в этот процесс. The technology how to come inside of process. А процесс чего? Этот событийный процесс. The process of events, what we are reading, means how we create the feelings, accepting the feelings. Я перевел, Мударджи. Спасибо, Дамодаруши, тебе большое. Рады. Спасибо Гурудеву. Рады Тиран, переведи, что да, что он... Передай Гурудеву, что мы скучаем, почему он нас закинул в русский зум. Пусть он приходит, нам не хватает его. Мы плачем. Две минуты. Передай, переводи, да, это дословно. Рады. Гурудев, Радагавинда и Стеллин Хизин. Он там сейчас занят чем-то, он... вот, среагировал Шоугора. Алло, баба! Welcome, please! Прошаром! I love you!